на 20-25 человек. Вот так вот выглядит. 20-25 человек. Я стою с краем. Возле шкафа. Вот такого вот. Здесь у нас это на самом деле наш официантский шкаф. Это для того, чтобы наши гости раздевались. Вот так вот. Кому надо, будьте любезны, в шапке профиля есть все координаты, клумбы. В этом месте вы производите любые мероприятия, читаете лекции. А, по именинник читает вам книги, романсы, там, я не знаю, там танцуют. Ну, выбирайте сами. Поэтому это место вот идеальное для... Это у нас закрытый банкетный зал с отдельным входом, соответственно. Ну, есть второй вход, там санузлы есть. Поэтому, если кому-то надо, в шапке профиля есть координаты, вы можете этот зал купить за определенно оговоренную сумму и принести свое спиртное. Если нет, значит, мы зал не закрываем. Вы можете там взять себе там 10 человек, допустим, с другой стороны. Тоже люди возьмут 10 человек. Зал поделится на 2 на компании. Все, все координаты в шапке профиля. Заходите, заказывайте залы заранее.